사단의 최대 전략이 뭔가 이것부터 우리는 알아야 되겠습니다. И мы должны понять, какая величайшая стратегия сатаны. 사단이 과연 동화 속에 나오는 그런 존재로 생각하는 분은 안 계시겠죠. И мы должны понять, какая мировая стратегия сатаны. 사단의 최대 공략은 세 가지로 나타납니다. И есть три причины стратегии сатаны. 첫째는 그리스도를 모르게 한다라는 겁니다. Первое – это чтобы они верили в Иисуса Христа. 다른 말로 말하면 그리스도를 필요로 하지 않도록 하는 것이죠. Другими словами, чтобы не признавали Иисуса Христа как 뭐 Христом. 우리가 사는데 굳이 예수 그리스도를 알 필요가 있을까? 난 그리스도를 몰라도 상관없어. 이렇게 생각하게 한다는 거죠. И это такие мысли, когда, ну и что Христос, можно и не знать Христа и жить. 고린도후서 4장 4절에 보니까 세상 신이 사람들의 마음을 혼미하게 한다 이런 말씀이 있습니다. Если посмотреть 2 Коринфянам 4:4, там написано, что боги мира сего производят путаницу. 그러니까 사람들의 마음이 혼미해진다는 얘기는 인생의 근본 문제가 뭔지 그 문제를 어떻게 해결해야 되는지 이런 거에 대한 관심이 없다 이런 얘기겠죠. Если другими словами объяснить, то это говорится о том, что путают мысли человека, чтобы тот не задумывался о фундаментальной проблеме и не мог решить ее. 육신적인 것이 채워지면 충분해. 세상적인 것으로 누리면 충분해. 이런 식으로 착각하게 한다 이런 의미겠죠. То есть по-другому это говорится о том, чтобы мы задумывались о других вещах и обманывались. 두 번째는 그리스도를 믿어야 되겠다라고 하는 마음을 갖는 사람에게는 거짓 그리스도를 믿도록 한다는 겁니다. И второе это то, что путают, кто такой Христос. 그래서 그래 내 인생 문제는 내 힘으로 안 돼. 내가 뭔가를 좀 필요해. 누군가 어떤 영적인 걸 좀 알아야 돼. 라고 하는 마음을 갖는 사람이 있겠죠. И есть те люди, которые говорят, да, действительно есть такой Христос, который, возможно, что-то делает по духовным каким-то проблемам. 그때에 사단은 거짓 그리스도를 믿도록 한다라는 겁니다. И это одна из стратегий сатаны, когда сатана как бы разрешает немножко поверить в Иисуса. 마태복음 24장 5절에 이런 말씀이 있어요. Матфея 16:14 говорится: 많은 사람이 내 이름으로 와서 이르되 나는 그리스도라 하여 많은 사람을 미혹한다 이런 얘기. Они говорили, что одни принимают за Иоанна Крестителя, другие за Илью, другие одного из пророков. 그러니까 난 하나님 보냄을 받아서 온 사람이야라고 해놓고 사람들에게 절대 답이 될 수도 없는데 나를 믿어봐라고 하면서 거짓을 얘기한다는 겁니다. И поэтому там говорится о том, что они не принимали, кто такой Христос, но только видели, что это такой вот святой человек. 자, 심지어는 마태복음 24장 24절에는 이렇게까지 거짓 그리스도가 우리를 유혹할 수 있습니다. И Матфея 24 глава 5 стих говорятся о том, что под именем Христа было много людей. 거짓 그리스도와 거짓 선지자들이 일어나 큰 표적과 기사를 보여 할 수만 있으면 택한 자들을 미혹하리라 이렇게 나와요. И там говорится, что многие придут под именем моим и будут говорить «Я Христос», и многих прельстят. 보여지는 어떤 신비한 일들을 보여주고 신비한 이적을 보여주면 사람들은 이게 그리스도인가 보다. 그리고 그것으로 빨려들겠죠. 그렇게 사람들을 혼미하게 한다라는 거예요. И получается, так путают людей, что вот такие вот люди иногда приходят и показывают какие-то чудеса, и люди думают, что это Христос пришел. 이래서 탄생된 것이 종교입니다. И это говорится о том, что так создалась именно религия. 왜 사람들은 다양한 종교를 믿으려고 하느냐? 그걸 통해서 인생 문제를 해결받으려고 생각하기 때문에 그렇습니다. Почему люди следуют хорошо религиям? Потому что хотят разрешить какие-то свои проблемы. 자, 그래서 지금도 이 사단의 역사는 계속되고 있다고 보는 거죠. И сейчас это именно стратегия сатаны и действует и сейчас. 그리고 세 번째는 그리스도를 알았다면 이 그리스도를 누리지 못하게 하고 전하지 못하게 한다라는 겁니다. И третья стратегия сатаны это о том, что он останавливает проповедовать о Иисусе Христе. 이제 그리스도를 정확히 알았음에도 불구하고 사람들에게 자꾸 눈에 보이는 육신적인 문제에 매달려서 거기에 세월을 낭비하게 하는 거죠. И он делает так, чтобы вроде бы люди верили в Иисуса Христа, но всегда обманывали своими какими-то плотскими физическими проблемами. 아니면 아주 사소한 문제에 마음을 담고 살면서 그것 때문에 늘 염려, 근심, 걱정하며 살도록 시간을
세월을 낭비하게 만드는 것도 사단의 전략입니다. И также стратегия сатаны — это когда вроде бы ты веришь в Иисуса Христа, но какие-то маленькие проблемы, какие-то маленькие нехватки времени постоянно от тебя оттягивают от Христа, постоянно не дают верить в Иисуса Христа. 그러니까 그리스도에 대한 영적인 건 아는데 지극히 관심이 육신적인 대로 모든 시선을 빼앗기도록 한다라는 겁니다. И вроде бы как бы позволяешь, ты веришь в Иисуса Христа, но постоянно какие-то маленькие проблемы тебя оттягивают и не позволяют полностью отдаться Христу. 그럼 결과적으로 뭘 못하게 되겠죠? И в конце концов, что тогда, к чему это приведет? 사명을 감당하는 데는 시간을 또는 관심을 둘 수가 없어요. Приведет к тому, что у тебя потом из-за твоих плотских проблем не будет никакого интереса верить в Иисуса Христа. 그래서 사실은 우리가 사소한 것 때문에 분쟁하고 갈등하고 염려하고 이 상처받는 것들은 사실 근본적으로 들어가 보면 사단에게 속아서 정말 중요한 것을 놓치게 만드는 겁니다. И на самом деле очень важно знать, что стратегия сатаны именно давать нам вот такие вот раны, давать нам такие вот проблемы, чтобы мы могли обманываться. 다윗이 골리앗과 싸우러 갔을 때 형들이 옆에서 다윗에게 막 비난을 했어요. И вот у царя Давида перед братьями его был случай. 네가 이 전쟁터를 구경 왔냐? 지금 여기가 지금 네가 지금 그런 황당한 말 할 때냐? 막 이러면서 다윗을 막 모욕하는 이야기가 나오죠. Они говорили, ну, ты слабый, немощный, как ты можешь быть царем? 자, 우리가 이제 보편적인 일반적인 같으면 그 말을 들을 때 막 거기에 화가 나고 그거 가지고 막 싸우고 다투고 이러면서 많은 시간을 낭비할 겁니다. И получается, если бы за место Давида стоял каждый из нас, он бы в то время, он бы, наверное, от того, что услышал эти слова, бы сильно разозлился и потерял бы время важное. 근데 다윗이 뭐라고 하냐면 어찌 내가 형들하고 할 말이 없겠냐? 할 말은 많다. 그러나 난 말하지 않겠다. 이렇게. Но Давид в то время сказал, да, действительно это так, но Бог меня поставил туда. 왜냐하면 나한테 더 중요한 일이 지금 남아 있기 때문에. Почему? Потому что Бог дал мне ту еще важнейшую миссию, еще важнейшую страну. 그게 사단을 꺾는 방법입니다. Вот это говорится о том, что дьявол пытается обмануть. 그러니까 우리가 어떤 문제에 걸려가지고 세월을 낭비하게 된다는 것은 사단에게 속는 것입니다. И получается, дьявол обманывает нас вот этими мелкими какими-то мирскими вещами. 거기에서 빠져나와야 돼요. Поэтому нам нужно оттуда выбраться. 그리고 사명을 감당할 수 있어야 할 줄 믿습니다. И нужно действительно познать свою миссию. 자, 오늘 본문은 예수님을 죽이려고 하는 그 사건의 그 현장입니다. И сегодня основная часть — это причина убийства Иисуса Христа. 예수님을 이제 잡아가 가지고 이제 재판하는 현장이죠. И вот Иисуса словили, да, для того, чтобы распять на кресте. 이때가 바로 이제 예수님을 어떻게 이제 법을 적용해서 이제 사형을 내릴까 이걸 이제 고민하는 현장입니다. И сегодня будет слово о том, как мы должны рассматривать, значит, захват Иисуса Христа и его убийство. 왜 이들은 예수를 죽이려고 그렇게 생각을 하고 있었을까요? Почему люди того времени так хотели убить Христа? 그렇잖아요. 우리가 볼 때 왜 유대인들, 특히 대제사장들, 또 장로들, 서기관들은 예수를 그렇게 죽이려고 그들은 골몰했을까? И почему люди, вот иудеи, евреи, которые были высокопоставлены, даже священники, хотели убить Христа? 세상의 법으로 죽이려고 해보니까 근거가 없는 거예요. И как бы нету той причины убивать, да, Христа? 여기 보니까 예수를 죽이려고 증거를 찾았는데 증거가 없었다 이렇게 나와요. И в Библии также говорится, что хотели найти как бы какое-то свидетельство того неправильного поведения Иисуса Христа, чтобы убить, но не могли найти это. 뭐 그냥 기분 나쁘다고 막 죽이고 할 수 있는 게 아니거든요. 그러니까 뭔가 근거가 있어야 되니까 죽일 근거를 찾았는데 마땅치 않았다라고 나옵니다. И вот в то время люди, вот эти первосвященники, искали какой-то вот малейший проступок Иисуса Христа для того, чтобы распять его. 이제 마지막에 64장에 보면 이제 우리가 근거를 하나 찾았어. 그러면서 예수를 죽이기로 결정하는 이야기가 나옵니다. И вот в 64 стихе сегодняшнего слова там говорится, что они как раз-таки нашли причину для того, чтобы убить Христа. 그 제목은 신성모독이라는 이제 그 제목을 건 거죠. И какое это было? Это было именно богохульство. Они нашли, как будто бы Иисус богохульствует. 자, 이 신성모독에는 세 가지 이유가 있었던 겁니다. И есть три причины. 첫째는 성경을 다르게 이해하고 있었어요.
Три причины, почему, да, они нашли богохульство в Иисусе Христе. Это первое, то, что они неправильно смотрели, по-другому смотрели на Библию. 유대인들은요, 그들에게 그 하나님의 말씀인 성경은 절대적인 모든 삶의 기준이었던 거죠. Евреи, они вот в то время смотрели на законы Библии как на свод законов, которые нельзя нарушать. 이들에게 성경의 목적은 뭐냐? 모세로부터 온 그 율법을 지켜야 된다고 하는 것이 핵심이었어요. И вот тогда вот эти вот первосвященники, иудеи, они смотрели на Библию как на закон еще с Моисея. 율법을 지켜야 한다는 율법주의에 이들은 완전히 거기에 몰입해 있었어요. Они так впали в законничество, что каждый шаг наказывался. 자, 그러면 이 율법을 지켜서 얻으려는 게 뭐였을까요? И вот если мы будем соблюдать закон, что мы в конце концов приобретем? 율법을 완벽하게 지켜서 구원받겠다라는 게 유대인들이 생각했어요. То, что будем соблюдая закон, мы приобретем спасение, так верили иудеи. 그리고 이 율법은 우리 유대인을 위해서만 줬다라고 생각을 했어요. И иудеи думали, что это спасение через этот закон только для иудеев. 그러나 예수님은 그렇게 보지 않았거든요. Но Иисус говорил и проповедовал по-другому. 율법의 목적이 뭐냐라고 한 거예요. Он говорил, в чем есть цель закона. 우리가 잘 알고 있듯이 율법은 그리스도를 설명하기 위한 거다라는 것이 예수님의 설명이었어요. И тогда Иисус он, объяснял, в чем есть закон и в чем есть освобождение от закона. 우리가 율법을 완벽하게 지킬 수 있겠느냐? 못 지킵니다. Мы не можем соблюдать абсолютно весь закон. 겉으로는 지킬 것 같지만 내 속 생각부터가 잘 안 돼요. И даже если мы вроде бы внешне соблюдаем закон, но внутренне мы не можем следить за своими мыслями. 이웃을 사랑하자. 그 겉으로는 사랑한 척 할 수 있지만 마음으로는요. 사람들 미워할 수 있고 증오할 수 있고 다 사람은 죄를 다 누구나 집니다. И вот в законе говорится, люби ближнего своего, ну, например, мы можем показывать своими действиями, но внутри мы будем ненавидеть его. 남의 것 탐하지 말라. 겉으로는 안 하는 척하지만 속으로는 갖고 싶은 생각이 있는데요. И вот говорят, не надо иметь жадность какую-то, зависть, но внутри мы будем хотеть этого. 음란을 품지 말라고 하지만 속으로는 품을 수 있거든요. И, например, будем говорить, что не надо врать, но внутри у нас будут противоречивые мысли. 왜 이걸 지키라고 했을까요? И почему иудеи думали, что нужно соблюдать закон? 이거는 인간이 지킬 수 있는 게 아니라는 걸 깨달을 때 하나님의 은혜가 필요하다고 느끼게끔 하는 겁니다. И вот тогда Иисус именно говорил о законе и говорил, что закон, он есть, но есть также освобождение от закона. 그래서 하나님의 은혜가 아니면 이 복음이 아니면 인간은 의로워질 수 없구나. 이걸 깨달으라고 준 게 율법이거든요. И получается, закон это то, что не может сделать ни один человек. А когда ты получаешь по благодати спасения, тогда ты можешь соблюдать какие-то законы. 그래서 율법은요. 몽학 선생이라서 초등교사 같은 역할이라고 그랬어요. И получается, закон, он всегда, значит, осуждает человека. 그러니까 율법을 가지고 유대인들은요. 그걸 완벽하게 지키지 않으면 안 된다는 식으로 갔어요. И получается, тогда обвинили Иисуса, что он не следует законам. 그러니까 그들에겐 그리스도가 필요한 게 아니에요. 율법만 있으면 되는 거예요. И тогда говорили о том, что не нужен Иисус, нужен только закон, если будешь соблюдать закон. 그러니까 율법 가지고 사람들을 함부로 판단하고 정죄하고 비난하고 이게 다 기준이 그거였거든요. И вот когда люди следуют законам, тогда проливается много крови, тогда происходят войны и раздоры. 예수님은 이렇게 얘기합니다. 율법은 구원받을 수가 없어. И тогда Иисус, Он сказал, что через закон мы не имеем спасения. 하나님이 보내신 그리스도 나를 믿어야 구원받는 거다. Мы получим спасение только тогда, когда мы поверим, что Иисус есть Христос. 그래야 하나님의 은혜로 너희의 죄가 사함을 받는 거야. И тогда мы получим спасение по вере в Иисуса Христа. 유대인들이 듣기에는 저야말로 이거는 말도 안 되는 말이고 이건 충격적인 말인 거야. 그러니까 용납이 안 되는 거야. И тогда иудеи, слыша это слово, они получили шок и сказали, не может быть такого. 그러니까 그 말을 하는 예수가요. 눈에 가신 거예요. И тогда они получили, что Иисуса нужно именно казнить. 두 번째 신앙의 목적이 달랐어요. И второе, это причина, по которой была цель веры различна. 유대인이 생각한 구원은 단순히 육신적으로요. 지상 천국을 누리기 위한 것이었습니다. И цель еврейской веры было то, что рай будет на земле. 이건 무슨 얘기냐면 이 땅에서 우리가 강한 나라가 돼가지고 주변에 있는 나라를 다 정복하고 아주 이 땅에서 최고 강한 나라로 살아가는 것이
이게 우리의 신앙의 목적이다 이렇게 생각했어요. И другими словами, это говорилось о том, что вот сейчас евреи страдали тогда, не было денег, было мало еды, и, в общем, было много бедных и страданий. И тогда, когда бы пришел Иисус, был бы рай на земле, то есть царь, и был бы рай на земле. Так они думали. 그래서 사도행전 1장에도 나오잖아요. 하나님의 나라가 언제 우리에게 회복됩니까? 그 하나님 나라는 것은 유대인 공동체에 일어날 수 있는 이상적인 국가가 언제쯤 됩니까? 라는 거였어요. И тогда они вот блюли закон. Почему? Потому что там говорилось о том, что придет Бог и на земле сделает рай. 그러나 예수님의 구원과는 달랐어요. И поэтому по-другому воспринимали спасение. 내 영혼이 구원받아야 된다는 거예요. Но Иисус сказал, что нужно спасение души. 사망에서 생명으로 옮겨져야 된다는 거예요. То есть из смерти нужно войти в жизнь. 그래서 예수님이 그러잖아요. 나를 믿는 자는 멸망치 않고 영생을 얻게 하리라. Говорилось о том, что я есть путь и истина. 구원관이 달랐어요. То есть было очень различные понятия спасения у иудеев и о том, что проповедовал Иисус. 그러니까 갈라디아서 5장 17절에 있는 말씀 그대로입니다. В Галатам 5 главе написано о том, что 육체의 소욕을 원하는 자와 영적인 것을 원하는 자들은 서로 함께 할 수 없다 이런 얘기예요. говорится о том, что нету между, значит, теми, кто духовно верит, смотрит, и теми, кто физически смотрит, плотскими глазами смотрит, ничего общего нету. 바울은 이렇게 말합니다. 육신적인 욕망을 가진 자와 영적인 갈급함을 가진 자는 서로 대적할 수밖에 없다 이렇게 나와요. И получается, что те, кто смотрят какими-то своими физическими глазами, те, кто смотрят духовными глазами, они по-другому смотрят на Христа. 가룟 유다는 그런 의미에서요. 굉장히 육신적인 세계를 추구했던 사람입니다. И получается, что очень много людей, физически, кто смотрит физическими глазами, очень много страдают. 가난한 사람을 행복하게 만들어주고요. И, например, бедных людей делает богатство счастливыми. 고통당하는 자가 없게 해주고 눈에 보이는 그 문제를 해결하는 게 가룟 유다의 관심이었단 말이에요. И получается, у евреев было именно вот на этом сосредоточена вся их вера, чтобы из бедного стать богатым, из немощного стать сильным. 근데 예수님은 인간의 근본의 행복, 근본 문제의 해답 이걸 얘기하니까 가룟 유다는요. 그게 못마땅한 거죠. Но Христос проповедовал совсем другое. Он говорил о том, что нужно фундаментальную проблему решить. 함께 할 수가 없었던 겁니다. Решить проблему от того, что отошли от Бога, проблему быть вместе с Богом. 마치 물과 기름처럼 하나 될 수가 없는 거예요. Получается, что нужно было именно быть тем человеком, который будет следовать за Христом. 성경에 보면요, 이 사두개인들은 부활도 믿지 않았다 이렇게 나오잖아요. 이 사람들은 예당적 영적인 사람들이 아니에요. И получается, многие люди, когда Иисуса убили, не верили в Его воскрешение. Это говорилось о том, что это физическими глазами смотрящие люди. 이 사람들의 신앙은 철저하게 육신적인 거예요. Получается, вроде бы они ходили, верили, но на самом деле только следовали за плотским. 이걸 가리켜 우리는 기복적이다라고 하는 거예요. Мы можем называть их, что они просто следовавшие. 이걸 가지고 우리는 인본주의다라고 얘기하는 겁니다. Просто люди, которые следовали. 그리고 이것을 얻는 방법을 율법적이었어요. Почему? И так, можно назвать таких людей, которые именно законники. 그러니까 예수님께서 오병이어 기적을 일으킨 이후에 제자들 많은 사람들이 따라왔을 때 예수님이 그들에게 한 말 있잖아요. И вот когда Иисус, Он ходил и проповедовал, тогда много людей за ними ходило, и Он сказал такую вещь. 살리는 것은 영이니 육은 무익하다 이렇게 했어요. Он говорил о том, что проблемы решаются только через Него. 그때 사람들이 다 예수를 버리고 떠났다 이렇게 나와요. И тогда практически все люди Его оставили. 그때 당시 사람들이 바로 이 유대인의 사상을 대표하고 있는 거죠. И тогда иудеи, услышав это слово, они как бы очень сильно разозлились. 함께 할 수 없었던 겁니다. Иисус проповедовал о том, что нужно быть с Богом. 그러나 예수님은 그 근원에 대한 문제와 그 답을 말하고 있는 거거든요. И Иисус, Он о фундаментальной проблеме давал фундаментальный ответ. 그래서 기도도 근본적으로 달랐어요. И получается, молитва тоже, она различается фундаментально. 사람들은 무엇을 먹고 마시고 입을까? 이게 기도의 핵심이었잖아요. В основном у всех людей, у 90% людей, это такие молитвы, дай Бог, вот физически какие-то деньги, здоровье. 그럼 예수님 뭐라고 얘기합니까? Но Иисус что сказал? 너는 먼저 그의 나라와 의를 구하라 이렇게 나와요. Он в первую очередь сказал, что нужно свою душу спасти. 그러니까 기도도 내용이 다르고 방향도 다르고 다 달라요. Получается, он сказал, что совсем направление молитвы другое должно быть. 이게 함께하기가 쉽지 않은 거예요. Вот поэтому быть вместе с Богом не совсем легкая работа.
마지막으로 결정적으로 다른 점은 그리스도관이 달랐어요. И также была разная причина у них, именно то, что по какой причине пришел Иисус Христос. 유대인들에게 그리스도라는 것은 자기 민족의 영웅, 자기들을 육신적으로 행복하게 해줄 민족적 영웅을 그리스도로 여겼어요. Вот иудеи ждали Христа на земле для того, чтобы Он совершил их какие-то их желания. То есть они считали его больше политическим героем. 그러다 보니까 이 사람들은요, 굉장히 왕족이라든지 귀족이라든지 전쟁 영웅이라든지 이런 사람이 그리스도일 거라는 환상을 가지고 있었어요. То есть вот эти люди, которые казнили Иисуса, они ждали Христа, который придет как царь во всем великолепии. 근데 예수님은 탄생부터가 이들하고는 안 맞아요. Но на самом деле вот реальность прихода Иисуса Христа была совсем другим. 일단 목수의 아들로 태어났어. Изначально он был сын, он то есть родился в семье плотника. 태어날 것도 마땅치 않아지고 마구간에 태어났어. Родился в каком-то чулане. 이게 모든 게 이들에겐 그리스도관하고 맞지가 않는 거예요. Получается, приход Иисуса Христа на эту землю был совершенно разным с мыслями иудеев. 오죽했으 마태복음 13장 55절에서 예수님이 하는 메시지를 하니까 사람들이 충격을 받아요. И получается, когда Иисус, Он проповедовал в Матфея, говорится о том, что люди получали большой шок. 야, 성경을 저렇게 해석하는 사람이 있어 하면서 충격을 받았는데, 그러나 이들이 마지막 결론은 이겁니다. 목수의 아들 아니냐 이거예요. И тогда, когда Иисус он начинал проповедовать, говорил о Библии, и люди получали шок, именно говоря о том, что а не сын ли он плотника? 아무리 기적을 행하든 이적을 행하든 표적을 보여도 목수의 아들 중에 목수의 아들이라는 그 하나로 그냥 결론 내버리는 거예요. И люди, смотря на его происхождение, что он был сыном плотника, родился в чулане, не могли поверить его словам. 이들은 죽었다 깨나도 예수님을 그리스도로 보여지지 않았던 거죠. И поэтому до конца, даже когда Иисус умер и воскрес, не верили люди в Иисуса Христа. 그러니까 오늘 본문에 한번 읽어볼까요? Давайте еще раз прочитаем слово сегодняшнее. 자, 61절에 보면 В 이 61 стихе. 대제사장이 물어봅니다. 네가 정말 하나님의 아들 그리스도냐? 이렇게 물어요. И первосвященник спросил Иисуса, ты ли Христос, сын благословенного? 62절 예수님이 이렇게 말합니다. 그래, 맞아. 내가 그리스도다. 이렇게 얘기해요. И Иисус в 62 стихе сказал, я. 내가 나중에 내가 하나님의 우편에 앉아 있다가 또 재림하는 것도 너희들은 알게 될 거야. 이렇게 И сказал, и вы увидите Сына Человеческого, сидящего одесную силы и грядущего на облаках небесных. 63장에 보니까 대제사장이요, 막 옷을 찢으며 이 분노한 겁니다. 이런 찢어 죽일 인간이 다 했나? 그러면서 자기 옷을 찢으면서 분노하여 말하기를 더 이상 증인이 필요 없다. 이건 바로 죽여도 된다. 이렇게 얘기합니다. И тогда первосвященник вот своим действием, разодрав одежды свои, сказал, какие нам еще нужны свидетельства, да? И вот именно этим своим действием он показал, что Иисуса надо убить. 그럼 64절에 이렇게 나오잖아요. 이건 신성모독죄다. 이렇게 나와요. И в 64 стихе тогда обвинили Иисуса в богохульстве. 그러면서 예수를 사형에 처하는 것이 타당하다라고 결론을 냅니다. И в конце концов его признали виновным посмертно. 그러니까 65절에 보면 어떤 사람은 그에게 침을 뱉고요, 모욕해버리는 겁니다. И в 65 стихе говорится о том, что некоторые люди начали плевать на него 얼굴을 주먹으로 패버리고요. и бить в лицо кулаком. 어떤 하인은 손바닥으로 뺨을 막 때리고요. И кто-то бил его по пяткам. 왜 그렇게 했을까요? Почему так делали? 이들이 가지고 있는 이 생각하고 절대 바뀌지가 않는 거예요. Почему? Потому что вот эти мысли, которые изначально сидели плотские в людях, никак не изменились. 이들은 인간의 근본 영적 문제가 뭐며 그 해결책이 뭔지 전혀 관심이 없었던 사람들. Говорится о том, что эти люди, они не имели никакого интереса в духовном, а смотрели только на плотское. 아무리 이 사람들이 육신적으로 착하고 바르게 살려고 해도 그거는 하나님과는 하나도 안 맞는 거예요. Получается, такие люди, они добро жили, постоянно следовали закону, а Иисус сказал, что все это не имеет значения. 오늘날 많은 사람들이요, 신앙을 이렇게 해석을 하는 경우가 많아요. И в наше время тоже много таких людей. 신앙생활은 착하게 사는 거야. Вот 맞습니까? в наше время люди живут верой праведного. 그게 목적입니까? Это есть наша цель. 그거는요, 교회 안 다니는 사람 중에도 착하고 살려고 하는 사람 많아요. И люди, которые не ходят в церковь, они тоже живут доброй жизнью. 그건 학교에서 윤리 도덕책을 잘 공부하면 돼요. И получается, они следуют каким-то моральным принципам.
예수님이 이 땅에서 십자가에 죽은 게 우리의 도덕적인 삶 때문에 죽은 겁니까? И получается, Иисус умер на кресте для того, чтобы вот именно мы могли следовать только вот таким вот каким-то религиозным вещам. 성경은 그게 아니라고 분명히 말하고 있거든요. В Библии написано, что это не так. 그런데 많은 성도들은 그것 때문에 시험 들고 있어요. И именно поэтому многие ученики испытывали какие-то искушения. 왜 도덕적이지 않느냐, 왜 윤리적이지 않느냐, 이거 가지고 시험 들고 그거 가지고 갈등하고 그것 때문에 무너진다니까요. Они думали, почему нельзя вот эту благодетель делать, почему через благодетель нельзя ничего приобрести. 교회에 와가지고요, 정말 이게 복음적인 이야기냐, 정말 우리의 영혼을 살리는 답을 말하느냐, 여기에 관심이 있어야 되거든요. Почему? Потому что у нас должна быть, наш интерес должен быть в духовном, в проповеди Евангелия. 베드로가 말하잖아요. 사도행전 4장 12절에서요. И Петр сказал в Деяниях, 다른 이로서는 구원 얻을 수 없나니 천하 인간에게 구원 얻을 만한 다른 이름을 주신 적이 없음이니라. получается, что нет ничего важнее духовного, нет ничего важнее Евангелия. 어떤 다른 방법으로는 구원 얻을 수 없어요. Нельзя никак по-другому получить спасение. 착하고 훌륭한 것이지만 그거 가지고 구원 얻지는 않아요. Нельзя получить спасение через то, что мы делаем добрые дела или усердно куда-то ходим. 그리스도가 세상에 왜 오셨을까요? Почему нам нужно смотреть правильно причину прихода Иисуса Христа в этот мир? 왜 우리는 그리스도가 필요할까요? Почему нам нужен Иисус Христос? 그리스도란 말은 구원자란 말이거든요. Христос – это именно смысл спасения. 그리스도란 말은 해방자란 뜻이고 해결자라는 뜻입니다. Вот слово само Христос – это смысл того, что спасти и, значит, освободить. 그러니까 우리는 한번 근본적인 질문을 던져야 돼요. И поэтому нам нужно задать именно правильный вопрос. 내 인생에 구원자가 필요한가? Задать вопрос, действительно ли мне нужен то настоящее спасение? 내가 내 인생을 완벽하게 모든 것을 해낼 수 있는 능력이 있다면 구원자가 필요 없습니다. И человек, который действительно считает, что он все правильно делает и получил спасение, тогда такому человеку не нужен Христос. 만약에 여러분이 나는 계속 명상을 하고 또 돌을 닦아서 신의 수준이 될 수 있다. 그러면 그리스도는 필요하지 않아요. Но тот человек, который действительно думает, что он немощен и слаб, и что только через Иисуса Христа он может получить силу, такому человеку нужен Спаситель. 그런 인간이 존재할까요? Вот такие люди ли? 존재한다면 그 사람은 그리스도가 필요 없을 거예요. И вот людям таким нужен Христос. 모든 걸 자기가 다 운명을 자기가 바꿀 수 있으니까. Мы можем поменять свою судьбу. 내가 내 운명을 바꿀 수 있다. 그 사람은 그리스도가 필요하지 않는 거예요. Вот, например, люди, которые говорят, я сам поменяю свою судьбу, таким людям не нужен Христос. 그게 아니라면 그리스도가 필요한 사람일 겁니다. И вот если, те, которые не думают так, тем нужен Христос. 성경은 이렇게 얘기해요. В Библии говорится так. 모든 사람이 죄를 범하였음에 하나님의 영광에 이를 수 없다. 이렇게. И говорится о том, что спасение могут получить только через благодать. 이게 로마서 3장 23절의 말씀이죠. Это в Римлянам написано. 로마서 3장 10절에는 의인은 없나니 하나도 없다. То есть говорится о том, что нет ничего важнее. 하나님만 참되고 인간은 다 거짓되다. 이 말에 동의하십니까? Получается, вы согласны с тем, что нет ничего важнее, как быть вместе с Богом? 그렇다면 모든 인간은 그리스도가 필요하겠죠. И поэтому нам нужен Иисус Христос. 그 이유는 창세기 3장 사건 때문에 생긴 겁니다. И почему Христос пришел в этот мир? Это из-за Бытие главы 3. 창세기 3장 사건 이전에 인간은 하나님과 함께하고 하나님의 형상대로 살았던 상태예요. И вот тогда в 3 главе, значит, первые люди жили с Богом в гармонии. 그러나 사단에게 속아서 하나님을 떠난 날로부터 인간에게는 인간이 피할 수 없는 저주 재앙이 덮쳤다는 거예요. И получается, как только первые люди согрешили от того, что попали в искушение сатаны, тогда первые люди, значит, были изгнаны, и само человечество стало страдать от того, что они отлучились от Бога. 바울은 에베소서 2장 2절에서 이 상태를 이렇게 얘기합니다. 너는 진노의 자녀가 되었다. И в Ефесянам 2:2 говорится о том, что по природе мы дети гнева. 여러분, 진노의 자녀가 뭐냐면요. 처벌, 형벌을 받을 수밖에 없는 신물이 됐다는 거예요. И о чем это говорится? О том, что мы следуем каким-то чувствам. 여러분, 죄를 범하면 뭐라고 하죠? Что говорится о том, что грех? Что такое грех?
벌을 받아야 할 사람이거든요. То есть, если мы получаем какой-то грех, мы должны какое-то наказание нести. 그러니까 바울은 이렇게 얘기합니다. 모든 인간은 벌을 받아야 할 대상이었대요. 돼버린 И 거예요. тогда Павел сказал, что любой человек, он уже по природе своей человек гнева, то есть уже есть грех. 그래서 하나님의 진노를 받게 됐다는 거예요. И получается, только в Боге мы сможем перестать быть детьми гнева. 하나님은 심판자잖아요. 판단자란 말이에요. 판결자. 그러니까 그분의 진노를 피할 수 없게 됐다는 거예요, 인간이. И получается, что Иисус, Он был тем, кто был распят на кресте, кто пришел спасти этот мир, и у такого человека нет гнева. 그래서 하나님이 그리스도를 보냈다는 거예요. И поэтому Бог прислал Иисуса на эту землю. 그 죄를 해결해서 진노에서 그를 구원하려고. Для того, чтобы мы, дети, по природе своей дети гнева, могли получить спасение через Него. 그래서 인간이요, 예수 그리스도를 통해서 받은 축복이 뭐냐면 진노를 받지 않게 됐다는 거예요. То есть, получается, мы те дети, которые уже освобождены будем от гнева именно смертью Иисуса Христа. 그래서 성경은 말합니다. 우리는 이제 담대하게 하나님께 나갈 수 있는 신분이 되었다 이렇게 나와요. И в Библии также говорится о том, что мы, будучи оправданы кровью Его, спасемся от гнева. 사람이 죄지면 경찰차 소리만 들어도 가슴이 졸일 거예요, 막. И вот, например, как полиция, которая, например, значит, предотвращает преступление, 죄지면요, 앰뷸런스 소리하고 경찰 소리가 구분이 안 돼가지고 그런 소리 들어도 가슴이 조마조마할 겁니다. 왜? 진노를 당할 거라고 생각하니까. Почему? Потому что, например, когда полиция включает свои сирены, у нас сердце вот так бьется, точно так же гнев, когда мы в гневе, наше сердце точно так же бьется. 그래서 예전에 도둑놈이 제발 저리 자고 그냥 지가 겁먹고 있는 거죠. Поэтому мы не можем сами вот от этого избавиться. 인간이 그렇게 살 수밖에 없다는 거예요. Вот люди по-другому не могут жить. 그래서 우리가요, 하나님 그리스도 몰랄 때는 모든 게 불안해. 이렇게 벌 받으려나. 그렇게 옛날에 부모들은요, 맨날 이러면 벌 받으려나, 전에 벌 받으려나. 그래가지고 뭐 그냥 늘 고민과 불안 속에 살았다니까요. И вот все люди, они всегда живут схвачены своими мыслями, например, если я так сделаю, то я получу вот такое вот наказание, если вот так сделаю, то такое. 이사도 날짜를 자기대로 결정을 못해요. 진노 받을까 봐. И всегда думают, что если я так сделаю, то какие-то свидетельства будут против меня. 맨 무당한 데 가보세요. 손 없는 날 얘기하는 이유가 뭐예요? 이런 날 가면 진노받는다. 전날 가면 진노받는다. 맨날 그 얘기만 하는 거거든요. И вот если посмотреть, всегда говорилось о том, что там кто-то разгневался или там кто-то был в гневе. 그러니까 뭐 머리를 어느 방향을 두라는 둥, 뭐 문지방을 밟으면 안 된다는 둥, 그게 전부 다 진노와 관련된 거거든요. И вот получается о том, что люди это именно дети гнева, поэтому приходят к ним такие проблемы. 아침에 뭐 일어날 때 그릇을 깨면 재수가 없다는 둥, 그 진노 받을까 봐. 그러면 뭐 저기 도자기 공장에 있는 사람들은 뭐 어떻게 살겠어? 맨날 깰 텐데. И вот, например, мы сейчас проснулись так рано, и вот у нас гнев пришел, зачем я так рано встал? Ну вот давайте посмотрим на людей, которые там работают, например, на заводах и с раннего утра. 이게 인간이 생각할 수밖에 없는 진노 상태에 있다라는 거예요. Это говорится о том, что у каждого человека есть вот этот грех гнева. 그래서 이 문제 해결 안 되잖아요. 그럼 무속인들은 계속 장사 잘 됩니다. И получается, если мы не знаем, как получить спасение, мы постоянно, такие люди постоянно приносят какие-то жертвоприношения или жертвы. 요즘은 뭐 방송에도 나오고 뭐 별의별 일 다 하더라고요. 왜냐? 진노 받을 것을 두려워하는 사람들 천진 거예요 지금. И вот такие люди, они очень усердно там и с утра самого приносят жертвы. Почему? Потому что боятся, что что-то будет им сделано. 그리스도는 그 진노에서 우리를 해방했다라는 거예요. Но Иисус говорит, что кровью Его мы спасемся от гнева. 로마서 5장 9절 한번 읽어볼까요? Римлянам 5:9 давайте прочитаем. 한번 뭐 오랜만에 한번 읽어봅시다 여러분. 자, 로마서 5장 9절입니다. 8절부터 읽으면 더 정확할 거예요. 8절부터 시작. С 8 стиха. 자, 우리가 아직 죄인 되었을 때에 그리스도께서 우리를 위하여 죽으심으로 하나님께서 우리에 대한 자기의 사랑을 확증하셨느니라. 그러면 이제 우리가 그의 피로 말미암아 의롭다 하심을 받았으니 더욱 그로 말미암아 진노하심에서 구원을 받을 것이니. 아멘. 그리스도의 그 피의 대속의 은혜로 인하여 우리는 진노함에서 해방된 자인 겁니다. И вот именно в этой главе написано о том, что мы, будучи оправданы кровью Христа, спасемся от гнева. 그래서 왜 그리스도가 우리에게 필요하냐? 이걸 알면 당연한 거예요. И вот если мы поймем, почему Христос умер за нас, тогда мы поймем решение. 두 번째는 사단의 그
올무에서 해방돼야 되기 때문에 그리스도가 필요한 거예요. Вот Иисус пришел для того, чтобы спасти людей, захваченных сатаной. 요한복음 8장 44절에는요. 우리는 다 마귀의 자녀가 되었다라고 나와요. Иоанна 8:44 написано: мы все дети сатаны были. 여러분, 하나님 죄를 짓고 하나님을 떠나는 죄를 지은 날로부터 주인이 바뀌어 버렸어요. И получается, когда мы, значит, поверили в Иисуса Христа, тогда мы поменяли хозяина своей жизни. 하나님을 떠나기 전에는 하나님이 나의 인생의 주인이었다면 И когда мы вот отошли от Бога, сатана стал нашим господином нашей жизни. 사단에게 속아서 죄를 짓고 하나님 떠나는 죄를 지은 날로부터 인간은 마귀의 종이 돼 버린 거예요. И вот когда люди отошли от Бога, с первого дня они стали детьми сатаны. 마귀는 요한복음 10장에도 나옵니다. 우리에게 죽이고 멸망케 하는 것이 사단의 목적이다. И в Иоанна 10 главе написано о том, что цель сатаны быть именно людьми, которые одержимы демонами и страдают от всевозможных болезней. 사도행전 8장 7절에는요. 귀신 들려 온갖 질병에서 고통당하게 된다 이렇게 나와요. И Деяние 8-7 стих говорится о том, что мы одержимы демонами, и эти демоны делают так, чтобы мы страдали от многочисленных болезней. 마귀에게 잡힌 인생에게는 상상치 못한 많은 저주 재앙이 몰아치게 돼 있다라는 거예요. Говорится о том, что мы как бы во всех кризисных моментах из-за сатаны. 인간은 사단을 이길 능력이 없습니다. И нашими человеческими силами мы не можем разрешить проблему с сатаной. 아니 인간이 어떻게 보이지 않는 사단의 세력과 싸워서 이기겠어요? Вот люди, которые не видят духовный мир, как они могут сражаться с духовным созданием, таким как сатана? 그래서 하나님이 우리에게 그리스도를 보내주신 겁니다. И вот для этого Бог прислал Иисуса. 요한일서 3장 8절에 이렇게 돼 있어요. И в Иоанна написано: 하나님의 아들이 이 땅에 오신 것은 마귀의 일을 멸하려 하심이니라. 1 Иоанна 3:8 написано: придет, чтобы разрушить дела дьявола. 물론 뭐 사단 안 믿는 사람도 많죠. Очень много людей, которые не верят в сатану. 뭐 그건 상관없습니다. 뭐 내가 사단한테 관심 없어도 사단이 나에게 관심이 있다는 게 문제죠. И многие люди говорят: не, да, у меня нет интереса к сатане или там верить в сатану. Но это не важно. Важно, что у сатаны есть интерес к таким людям. 사단은 개한테 관심 없어요. У сатаны есть интерес к людям. 소한테도 관심 없고. И многие люди, у многих людей нет интереса, но у сатаны есть. 사단은 동물에게 관심 있는 게 아닙니다. 영을 가진 인간에게만 관심 있는 거예요. И у сатаны нету интереса именно ваше какое-то плотское тело, но именно дух. 그래서 그리스도가 인간에겐 필요한 겁니다. Он хочет забрать дух, и поэтому Бог прислал Иисуса. 걔는 그리스도가 필요하지 않아요. 그냥 인간만 있으면 돼요. 자기를 보호해 주는. 그러나 인간은 하나님이 필요한 겁니다. Получается, многие люди говорят: да зачем, нам ничего не нужно от Бога. Но Бог сказал, что человечеству нужно спасение. 내 인생을 내가 내 맘대로 할 수 있다. 그러면 우리는 그리스도가 필요하지 않아요. И вот есть люди, которые говорят о том, что я хозяин своей жизни. Вот таким людям они не могут понять, зачем пришел Христос. 왜 사람들이 절망하냐? 이건 내 힘으로도 할 수 없어. 이런 문제가 오거든요. И вот многие люди ходят в храмы разные, чтобы... Почему они ходят в эти храмы? Для того, чтобы какие-то проблемы, которые они не могут решить. 그래서 우리에겐 그리스도가 필요한 겁니다. И вот поэтому, по таким проблемам Бог послал нам Иисуса. 세 번째는요. Третье. 우리에겐 지옥의 심판이 예비되어 있기 때문에 그리스도가 필요해요. И вот пришел спасти людей, которые должны были попасть в ад. 불신자들은 꼭 이렇게 얘기해요. 죽으면 끝이라는 거예요. Многие неверующие говорят, что после смерти ничего, умрешь и все закончится. 죽으면 끝인데 왜 이렇게 죽음을 두려워합니까? И говорят, типа, вот, ну, умрешь и все же конец, почему ты так боишься, что будет после смерти? 인간은 영적 존재이기 때문에 죽음이 끝이 아니에요. 새로운 시작이지. Но люди — это духовные существа, у которых на смерти не кончается жизнь. 왜 인간은 죽음 이후에 대한 여러 가지 이야기도 많고 문화도 많고 그렇게 합니까? Почему у человечества, у разных культур есть определенные правила и традиции именно жизни после смерти? 전 세계 어떤 문화권을 통틀어도요, 죽음에 대한 인간의 그 집착은 대단한 겁니다. И у многих культур и религий есть такое, что покойнику дают деньги, кладут деньги в могилу. 이집트에 갔더니 이집트 쫙 들어가는데 재미난 건요. 이집트 딱 들어가는데 제일 보여지는 게
거대한 그 도시가 보이더라고요. И вот кладут деньги для того, чтобы там после смерти он мог ими распоряжаться. Вот, например, есть в Египте вот эти вот, значит, треугольные башни, и там, когда заходишь внутрь, есть как будто как город построенный. 근데 걸어가면서 가이드가 그래요. 저 도시가 어떤 도시인지 아냐고. И вот гид спрашивал, значит, знаете, что это за город такой 잘 внутри? 보니까요, 전기도 없고 차도 없고 도로도 없고 사람이 없는 거예요. 그래서 신기하다. 저렇게 엄청난 도시인데 그랬더니 Вот в этой, то есть там пусто все, получается просто такое вот, значит, пространство. 그분 얘기가 저게 공동묘지라는 거예요. И получается, это пространство именно было сделано для таких вот людей. 막 집을 2층으로 짓고 3층으로 짓고요. 막 우리가 사는 집하고 똑같이 다 지어놓은 거예요. 근데 저게 공동묘지래. И получается, вот люди, они, значит, строят вот такие вот пространства и места, как города, для того, чтобы там после смерти эти люди могли этим пользоваться. 그래서 왜 저렇게 지었냐 했더니 죽은 이후에 살라고 사후에 살라고 집을 지어준 거래요. И получается, причина, да, почему строят такие дома, чтобы и там он не был бездомным после смерти. 그러니까 죽은 자를 위해 도시를 만들어 놓은 거지. То есть, если по-другому сказать, для мертвых строят города и дома. 근데 재미난 얘기예요. 근데 거기에 누가 살게요 그러더라고요. И тогда спросили, и кто там будет жить? 거지들이 삽니다 그러더라고요. Говорили, будут жить богатые люди. 거지들이 거기도 다 자기들이 들어가서 살고 있대요. И будут жить те, кто построил сам эти дома себе. 왕들은 뭐 어마어마한 피라미드 세워놨잖아요. 죽은 이후의 세계에 두려워서 그런 거예요. Почему строят такие дома, почему строят такие вот послесмертные какие-то вещи? Почему? Потому что боятся смерти. 우리나라 사람들도 어떤 분들이 이렇게 사망을 하면 뭐라고 하죠? Вот когда кто-то умирает, вот у нас какие чувства, мысли вызывает? 돌아가셨다 그래요. Мы говорим, что ушел, 하여튼 отошел. 어딘가를 갔어. Мы не говорим, что умер, мы говорим, 다시 что 간 거야 어딘가. куда-то ушел, 근데 отошел в 도대체 другой мир. 어디로 갔는지는 몰라. Но мы не знаем, куда именно. 거기 이제 사람이 불안한 거지. И это самое, что беспокоит людей. 여러분, 인간은 반드시 천국이든 지옥이든 갑니다. И обязательно после смерти люди идут либо в рай, либо в ад. 그래서 주님이 우리에게 영원한 천국을 약속하기 위해서 오신 거예요. И поэтому Иисус пришел для того, чтобы наши души спасти. 내세가 없다. 그러면 뭐 그리스도가 필요하지 않습니다. И люди, которые говорят, у меня нет греха, тогда могут не верить в Иисуса. 예수님이 그러잖아요. 내가 너희들이 갈 곳을 예배하러 간다 먼저 이렇게. И Иисус, Он говорил о том, что я могу решить ваши проблемы. 우리가 가야 할 천국을 주님이 예비해 놓는다는 거예요. И то, что мы можем пойти в рай через Иисуса Христа. 그러나 나를 믿지 않으면 다 사망으로 가는 게 지옥에 가는 거지만 나를 믿는 자는 사망에서 생명으로 옮겼느니라. И тогда Иисус, Он сказал, что только через меня вы можете пойти в рай и спастись, а кроме меня нету спасения. 자, 세 번째는 예수가 그러면 하나님의 아들이신 그리스도인 이유가 뭐냐라는 거예요. И еще третье, почему Иисус есть Христос, Сын Божий? 여기서도 그 대제사장이 묻잖아요. 네가 과연 그리스도가 맞냐 이렇게 묻거든요. И вот здесь говорится о том, что Он умер как заместительная жертва без греха. 그러니까 찬송받는 이의 아들 그리스도가 너라고 생각하냐라고 묻는 거거든요. И здесь говорится о том, что Иисус, Он есть Христос, который умер как жертва. 지금 우리나라에 자칭 자기가 그리스도라고 하는 사람들이 한 40명 된다고 하더라고요. И вот в Корее есть 40 человек, которые думают, что они Христос. 뭐 안상홍 씨도 내가 그리스도라고 하고 또 문선병 씨도 내가 그리스도라고 하고 그리스도라고 한 사람이 꽤 많아요. 우리나라뿐만 아니라 아프리카에도 많고 그 남미에도 많고 전 세계적으로 하면 몇백 명 될 거야 아마. И вот не только в Корее есть такие люди, которые что-то делают, там не едят или как-то делают какую-то религию и провозглашают себя Христом. 자, 그런데 과연 누가 그리스도인가 하는 것은 우리가 고민해 볼 뿐이죠. Но мы должны всегда размышлять, кто есть Христос. 과연 누가 그리스도일까? Кто есть Христос? 그래서 나오잖아요. 여기저기서 내가 그리스도라고 하는 거짓 선지자가 일어나지만 조심하라. 그건 다 틀린 것이라는 거예요. 진짜 그리스도를 알아야 된다는 거예요. И нам нужно знать по-настоящему, кто есть Христос, потому что многие лжехристы придут обманывать в этот мир. 예수가 그리스도인 이유는 세 가지입니다. И поэтому нам нужно знать, почему и причину пришествия Иисуса Христа. 첫째는 죄 없는 몸으로 죽으신 거죠. Получается, что Он умер как жертва без греха. Это первое, что мы должны знать. 베드로전서 1장 19절 베드로가 이렇게 얘기합니다. 1 Петра 1:19 говорится.
오직 흠도 없고 점도 없는 어린 양 같은 그리스도의 보배로운 피로 된 것이다 이렇게 얘기 나거든요. Говорится о том, что с драгоценной кровью Христа, как непорочного и чистого агнца. 예수님을 그리스도라고 하는 이유는 그분에겐 흠도 찾을 수가 없었고 그분에는 한 점의 약점도 없었다라는 얘기예요. Это говорится о том, что Иисус Христос, Он был непорочен, без греха. 그 다음에 고린도후서 5장 21절에도 이렇게 얘기합니다. И во 2 Коринфянам 5:21 говорится, 이게 이제 바울이 고백이죠. это Павел говорит, 하나님이 죄를 알지도 못하신 이를 우리를 대신하여 죄로 삼으신 것은 이렇게 나옵니다. говорится, ибо не знавшего греха Он сделал для нас жертву за грех, чтобы мы в нем сделались праведными перед Богом. 그러니까 예수님은 죄도 알지 못한 분이었다라고 나와요. Говорится о том, что Иисус не знал, что такое грех. 요한일서 3장 5절에서 요한은 이렇게 얘기합니다. И Иоанн говорит о том, что Иисус, 그가 우리 죄를 없애려고 나타나신 것을 너희가 안 하니 그에게는 죄가 없느니라. говорится о том, что Он принес себя в жертвою без греха. 베드로, 바울 그리고 요한 이 세 사람 모두 하는 얘기가 뭐냐면 예수님은 죄가 없는 분이라는 거예요. И вот Павел, Петр и Иоанн говорили именно своими вот этими писаниями, что Иисус, Он был без греха. 그런데 우리의 허물 때문에 그분이 죽으셨다는 거예요. И они говорили, что ради нас Он взял грехи наши на себя. 예수님이 그리스도인 이유 첫 번째는요. 죄 없는 분이 죄인을 위하여 대신 죽은 겁니다. И первая важная причина прихода Иисуса Христа – это то, что Он пришел взять на себя наши грехи, будучи невиновным ни в чем. 그래서 우리의 죄가 그분으로 인하여 탕감받은 거예요. И поэтому Он именно умер за нас. 두 번째는 그분은 사망에서 부활하신 분입니다. И вторая причина прихода Иисуса Христа – Он воскрес, будучи жертвой смерти. 예수님이 그리스도인 이유는 그는 부활했기 때문이에요. Получается, если другими словами сказать, Он воскрес. 그분이 죽음으로 끝났다 그러면 그리스도가 될 수가 없었겠죠. Получается, если бы, например, Иисус умер и не воскрес, это бы не было Иисусом Христом. 예수가 그리스도인 이유는 죽음에서 3일 만에 부활했기 때문입니다. Смысл Иисуса Христа – это именно был, Он умер и воскрес. 누가복음 24장 36절 39절에 이런 말씀이 있어요. И в Лука 24, 36, 39 говорится, 내 손과 발을 보고 나인 줄을 알라. говорится, посмотрите на руки мои, ноги мои и увидите, что я. 또 나를 만져보라. 영은 살과 뼈가 없으되 너희가 보는 바와 같이 나는 있느니라. И он говорит, и прикоснитесь ко мне, дух не имеет плоти и костей, но, как видите, я имею. 그러니까 예수님이 말하는 거예요. 내가 너희들 잘 봐라. 나는 육신을 가지고 부활했어라고 보여주는 거죠. И другими словами, он говорил ученикам своим, когда воскрес, говорил, посмотрите на меня, я пришел как человек. 요한복음 20장 19절로 20절에도 이렇게 나와요. И в Иоанна 20, 19, 20 говорится, 내 손과 옆구리를 보여주면서 제자들에게 내가 부활한 것을 믿어라 이렇게 나와. И он говорит о том, что посмотрите на его бока, он показал свои бока и свои руки, что действительно это он. 바울은 이렇게 고백합니다. И Павел тогда и так признался. 고린도전서 15장 4절에서요. В 1 Коринфянам 15:4. 그는 장사 지낸 바 되었다가 성경대로 사흘 만에 부활하셨도다. И вот тогда он признался, что да, действительно, Иисус воплотился и воскрес в третий день по Писанию. 예수님이 그리스도인 이유는 그분은 죽음에서 부활한 영원한 생명을 가지신 분인 것이 확인됐다는 거예요. И именно смысл и, значит, причина, почему Иисус есть Христос, это то, что Он был без греха, то, что Он умер, потом воплотился и воскрес. 인류 역사상 죽음에서 부활한 사람이 없습니다. И также в Писании говорится, что нет ни одного человека, который бы умер, а потом бы воскрес. 예수님만 부활한 것이죠. Говорится о том, что только Иисус мог воскреснуть. 그래서 смог 우리가 воскреснуть. 예수를 그리스도로 믿는 거예요. И поэтому мы должны верить, что Иисус есть Христос. 세 번째 예수를 그리스도로 믿는 이유가 세 번째 있어요. И третья есть причина, почему Иисус воскрес. 세 번째는 더 중요한 겁니다. Но третья очень важная. 앞에 있는 두 가지는 우리가 성경을 통해서 확인하고 믿는 거지만 세 번째는 체험할 수 있는 거예요. Третье – это именно, что мы должны делать. 예수의 이름으로 기도할 때
응답을 체험할 수 있는 겁니다. Это именно то, что Иисус нам дал драгоценное, что если мы будем молиться во имя Его, Он даст нам ответ. 왜 예수가 그리스도냐? 그의 이름으로 기도했을 때 응답이 나타나기 때문에 И 그렇습니다. почему Иисус есть Христос? Потому что, молясь во имя Иисуса Христа, мы получаем ответы. 요한복음 14장 14절에서 말합니다. 내 이름으로 무엇이든지 내게 구하면 내가 행하리라. В Иоанна 14:14 написано: «Если чего попросите меня во имя Мое, я то сделаю». 요한복음 16장 24절에서 지금까지 너희가 내 이름으로 아무것도 구하지 않았으나 이제 구하라. 그리하면 받으리라. А в Иоанна 16:24 говорится: «До ныне вы ничего не просили во имя Мое, просите и получите». 바울은 빌립보서 2장 9절에서 11절에 이렇게 말씀합니다. И Филиппийцам 2:9-11 говорится: 그분은 그의 이름은 만물을 하늘에 있는 것, 땅에 있는 것, 땅 아래에 있는 모든 것이 굴복하는 이름이 그 이름이다. «И Бог дал и превознес Иисуса так, чтобы перед именем Иисуса поклонились всякое колено». 그래서 그의 이름으로 기도하면 만물이 복종한다. И это говорится о том, что именем Иисуса Христа мы можем молиться и получать все ответы. 우리가요 그리스도인이라고 하죠. И мы должны знать, что Иисус есть Христос. 그리스도인의 가장 중요한 체험이 뭐냐? 기도 응답입니다. И самое важное, почему Иисус есть Христос, это то, что есть ответы 그걸 на молитву. 성경은 이렇게 표현해요. 기도할 때 주의 사자가 역사한다. И говорится в Библии о том, что молясь во имя Его, во имя Иисуса, мы получаем ответы. 기도할 때 주의 성령이 역사한다. 이렇게 표현합니다. И также говорится о том, что молясь во имя Иисуса, открываются небесные врата. 이건 이 세 가지의 특징은 하나 뭐예요? 기도하면 반드시 하나님이 그의 이름으로 응답한다는 거예요. И вот из трех важных причин, почему Иисус есть Христос, есть вот одна третья, самая важная, когда нам дали власть именем Иисуса Христа получать ответы на молитвы. 자, 그렇다면 우리가 살아가면서 우리 인생을 가장 축복되게 나를 승리하게 만드는 방법이 뭘까요? И вот, чтобы быть, значит, успешным в этой жизни, получать, побеждать в этом мире, что нам дано? 지금 오늘 본문에 보면은 사실은 나중에 베드로는요 이 상황에서 충격을 받고 도망을 갑니다. Вот когда Иисуса схватили, значит, и вели его на распятие, тогда Петр, он, значит, отрекся и убежал, испугался. 세 번 부인하잖아요. И было три раза он отрекся. 아직까진 베드로는요 예수님이 그 그리스도구나 하고 확신이 아직 안 섰던 거죠. Тогда он, в то время, когда он отрекался, он не знал, по-настоящему не получил вот этот вот ответ, что Иисус есть Христос. 예수님의 말씀만 들으면서 감동받아가지고 이분이 그리스도인 거다 이렇게 했지 이제 이분이 진짜 그리스도구나 하고 하는 체험이 아직 없었기 때문에. И до того момента, когда он отрекся, не было такого, что он именно познал, что Иисус есть Христос, и поэтому он предал Иисуса Христа, то, что он только руководствовался своими чувствами от слов Иисуса. 언제 베드로가 바뀌죠? Когда Петр изменился? 주님의 죽으심과 부활 그리고 그분이 나타나서 나에게 기도 응답의 비밀을 알려준 이후로부터 베드로 인생은 완전히 달라져요. И Петр изменился на 180 градусов тогда, когда, значит, Иисус пришел после воскресения своего. 그래서 우리가 감람산의 그 응답을 체험해야 됩니다. И вот получается, на Елисейской горе мы получили, то есть они получили именно вот это вот послание. 예수님께서 감람산에서 부활의 주님이 나타나서 40일간 메시지를 주잖아요. И тогда, когда Иисус им давал настоящее слово в то время на Елисейской горе, 죽으심과 부활을 한 번에 체험한 거예요. вот он говорил о том, что, значит, он воскреснет, умрет и воскреснет. 그리고 세 번째, 그들에게 기도하라고 알려줍니다. И говорил о том, что и молитесь, бодрствуйте и молитесь. 그 말을 믿고 그들이 사도행전 1장 14절에 오로지 기도에 힘썼다. 기도 응답을 이제 체험하려고 기도하기 시작합니다. И получив это слово, они потом в деяниях, значит, молились 24 часа, и тогда сошел Дух Святой на них. 한 10일간을 그들이 기도했다라고 나오죠. То есть, извините, они молились, значит, неделями, и на них Дух Святой вошел. 그렇더니 사도행전 2장 1절에 오순절날이 이미 이름에 이렇게 나와요. И говорится о том, что Дух Святой сошел на них. 그날 이후로부터 제자들의 삶은 완전히 다른 사람이 돼버려요. И вот тогда, когда Дух Святой вошел в них, тогда и ученики эти, они изменились очень сильно. 저는요, 이 감람산의 체험이 없으면 우리의 신앙은
교리가 될 것이다. Вот если и у нас не будет вот этого испытания, вот как Елисейской горы, то мы не сможем победить. 베드로가요 이 이전에 말은 기가 막히게 했어요. 저는 저가 죽더라도 주는 배신하지 않습니다. 다른 제자는 다 배신해서 저는 안 한다. 말이야 고맙지. 그렇게 그대로 되던가요? И вот когда когда Иисус спрашивал у него, любит ли он его, то Петр говорил, да, я тебя очень люблю, и если все предадут тебя, я не предам. Но на самом деле что произошло? 이 감람산 응답을 체험하지 않으면요 말은 뭐 기가 막히게 할 수 있어요. 막 와 대단하네 저 믿음 하지만 정작 문제 오면요 싹 무너지는 겁니다. Получается, Петр вот тогда тоже, он так думал, говорил такими горячими словами, но на самом деле он не получил и не испытал вот этот вот опыт Елисейской горы, и поэтому отрекся. 기도 응답 받는 날이 되길 주여름 축원합니다. Я благословляю вас, чтобы вы получили именно ответы на молитвы. 여러분 오늘 이 시간 말씀 붙잡고요. 정말 주님이 약속하신 그대로 그 이름으로 기도할 때 응답한다는 사실을 체험하기를 바랍니다. Я хочу, чтобы вы точно знали, что только именем Иисуса Христа, молясь, вы получите ответы. 그래서 이 체험을 받아야 안디옥 교회가 받았던 야 드디어 그리스도인이구나라는 말을 들을 수 있는 겁니다. И когда мы действительно осознаем и прочувствуем ответы на молитву во имя Иисуса, мы поймем, почему Бог дал такую силу. 내 말에 내가 속지 마세요. 아, 난 믿음 좋아. 이 말에 내가 속으면 안 되고요. 기도 응답의 체험이 있어야 됩니다. Не обманывайтесь чувствами и словами, но на самом деле приобретите опыт молитвы и ответов на молитву. 그때부터 우리는 세계 복음화의 그 여정으로 들어가게 되는 겁니다. И только тогда, когда мы испытаем эту силу молитвы, мы можем проповедовать весь мир. 그래서 감람산에서 줬던 미션이 그때도 깨달아지는 거예요. И вот на Гамнамской горе, значит, они осознали миссию свою. 아, 우리가 땅 끝까지 가서 이걸 증거할 수 있는 증인이구나. 이 깨달아지는 거예요. И они осознали, что теперь они должны по всему миру, до конца земли провозносить слово о Иисусе Христе. 그때부터 아, 내가 세계 복음화를 할 수 있구나. 이게 그때 오는 겁니다. И вот только тогда, когда они получили этот ответ, пришел именно уверенность в том, что они будут спасать мир. 그 이전에는요. 세계 복음화라는 말 들으면 좋긴 하지만 확신은 안 생길 거예요. Но если честно, да, мы можем слушать о всемирной евангелизации просто как хорошее слово, но не принимать его своим. 이 비밀을 매일 확인하고 누리는 여러분 되길 주의 이름으로 축원합니다. Я желаю вам, чтобы вы каждый день могли наслаждаться ответами на молитвы и приобрести то сердце, которое будет проповедовать весь мир. 기도하겠습니다. Помолимся. 하나님 감사합니다. Бог, спасибо. 예수가 그리스도인 이 비밀을 오늘 우리가 날마다 확인하고 누리게 하여 주옵소서. Дай нам, пожалуйста, наслаждаться и утверждаться в Твоем послании о Иисусе Христе. 그래서 감람산에 체험 있는 비밀을 누리게 하여 주옵소서. И дай нам наслаждаться ответами Елисейской горы. 이 놀라운 능력을 가지고 237 5천 종족 살리는 세계복음화의 주역으로 쓰임받게 하옵소서. И дай нам, пожалуйста, взять эти силы и проповедовать весь мир. 예수 그리스도 이름으로 기도하옵나이다. Во имя Иисуса Христа. 아멘. Аминь.